в Белгороде ракетная опасность была, и под утро на рассвете была запущена сирена, там работала местная ПВО. Очевидно, что будет сказано, что в связи с ядерной угрозой, которую мы видим со стороны России, считаем возможным, например, та же Франция скажет предоставить свои ядерные боезапасы Украине. А дальше Украина пусть сама распоряжается ими, как считает нужным. Это все сами по себе украинцы сделать не могут. Это могут только сделать западные специалисты, которые в большом количестве на Украине. Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам вподобайку обов'язково підписуйтесь на ютуб-канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо таке. На Росії знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала, що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки, Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі неприкрасні. Красніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня і що відбувалось за паребріком.

Белгорода людей выводит. С Белгорода людей выводят. Ну, я так поняла, что да. И мобилизованных, и этих срочников, и контрактников, и ближайшие, кто живет рядом, понял, что тут где не могут выводить людей. Ну, короче, что-то будет, я так понимаю. І, попри те, що самі пропагандисти, як правило, кажуть, ну навіщо знати правду недорогим росіянам? Від правди вони зійдуть з розуму, а все одно вибухи <губ> пробачте бавовну або наслідки неправильного застосування і використання вогню. Просочуються в соціальні мережі. До речі, самі на дорогі росіяни, як правило, фільмують, кадрують і роблять нам відео. Звіти всього того, що в них відбувається. Ну а далі, звісно, починається обговорення. І наша улюблена частина, як вони це коментують. Ми найяскравіші кадри, звісно, зібрали. Ночь была активная, однако утро было активней. Ну, во-первых, давайте по, нашей, по нашим регионам Белгородской области объявлялась воздушная тревога, также Воронежская и Курская. В эти минуты во-первых, объявлена тревога... А, в Белгороде ракетная опасность была, и под утро на рассвете была запущена сирена, там работала местная ПВО, отражена атака врага. Тем не менее, работали и наши военные. Воздушную тревогу объявили Киевской, Харьковской, Днепропетровской, Полтавской, Черкасской, Винницкой и Житомирской областях Украины. Она до сих пор не снята. По ночной сводке работали в основном сегодня наши беспилотники. Сообщают о большом количестве взрывов в Одесской области. Туда долетели наши герани. Также взрывы в Винницкой области, Хмельницкая и Николаевская область. А в этом же регионе Николаевская область есть прилеты от наших ракет. Ну и большое движение на Харьковском направлении с, обоих, с обеих сторон. Я думаю, что в течение дня сегодня уже будут подробности. Ну и по прилетам это не последняя информация. В течение утра обязательно будут корректировки. Вот что касается реакции, здесь очень важный акцент, и это сделал президент. Потому что дальнобойное оружие, да в принципе это уже ситуация давно назрела, это все-таки западные экипажи, западные полетные задания. Украина сама по себе не в состоянии эти вещи просто делать, мониторить и готовить. Одно дело пустить ракету на 20 километров – вот. другое дело запустить на 500 на какой-то заглубленный командный пункт или на какой-то объект, который недавно появился, это требует очень мощной развединформации которая получается через спутниковую группировку обобщается, создается трехмерная карта объекта, потому что сама по себе ракета, кроме того, что ей создается полетное задание в обход комплексов ПВО, за счет движения по трехмерной карте местности которая есть только у НАТО, для того, чтобы можно было прикрываться естественным рельефом там закрываясь от радаров, но самое главное на финальном этапе у нее в голове должна быть трехмерная карта того объекта, куда она должна попасть. В идеале, чтобы попасть в форточку или в какую-то нужную часть здания или объекта там точность должна измеряться двумя-тремя метрами, и здесь, конечно, требуются совершенно другие системы наведения, они как раз есть на борту этих установок, они уже сканируют при подлете и попадают куда надо, ну, как наши ланцеты, когда они там наводятся на танки и попадают четко там даже в движущийся объект. Это все сами по себе украинцы сделать не могут. Это могут только сделать западные специалисты, которые в большом количестве на Украине. Шведские самолеты будут обслуживать шведские экипажи. Ясно, что потом, кроме F-16, пойдут грифоны. Ясно, что пилоты будут иностранцы. Та жалкая горсточка, которая показана якобы украинских пилотов, ни о чем. Очевидно, что будет сказано, что в связи с ядерной угрозой, которую мы видим со стороны России, считаем возможным, например, та же Франция скажет предоставить свои ядерные боезапасы Украине. А дальше Украина пусть сама распоряжает с ими, как считает нужным, после чего будет попытка нанесения ядерного удара по территории России. Ну, это, по крайней мере, то, что прослеживается логика, потому что страны, иначе выдавать такой набор, этого не делают. Необход... А, кстати, надо отметить, что нет никакой нужды даже непосредственно использования ядерного оружия. Потому что есть вот этот атакующий контур используют разнообразное дальнобойное оружие, которое нанесут удары по нашим химическим заводам, атомным электростанциям, то уровень бедствия может быть такой, как мы рассматривали в случае поражения, например, в территории Израиля. Это может быть сильнейшее воздействие. Это неизбежно ставит нашу страну перед необходимостью делать выбор. В результате этого выбора Европа будет уничтожена. Без всяких сантиментов, без всяких переживаний, без... у нас просто не будет другого выхода. Потому что наша концепция на встречного удара подразумевает нанесение удара. При этом не надо недооценивать возможности военно-воздушного флота НАТО. Надо понимать, что количество тех же самых самолетов-16 очень велико. И надо понимать, что Запад сделает все, чтобы уничтожить Россию. При этом Америка очень грамотно отходит, оставляя вместо себя Европу, которая будет уничтожена. При этом ну, на сдачу то, что пойдет Прибалтика, Польша и там Скандинавы, это очевидно. Но, конечно, невольно две страны, которые вынуждены будут полностью на себе испытать всю мощь российского оружия и возмездия, это будут Франция и Германия. Франция, потому что там есть свое ядерное оружие, Германия, потому что используется американцами как база, где находятся ядерные заряды. Это мой папа. Он находится сейчас на войне, и я его живу. Я Яковлева Нина Сергеевна. Купила дом под материнский капитал на Березовой роще, вторая Хабаровская. Вот он дом. Как бы когда купили, да, понятно, что более-менее лучший дом был. Но со временем нету мужских рук в помощи. Сносить не хотят. При... В тот момент, когда я пришла в администрацию, они сказали, зачем вы его покупали? Район под снос. Вас не снесут. Сходила на прием к мэру города Прокопьевска. Он прислал мне письмо. То, что мой дом находится на подработанной территории и признан Ветхим с 22 -го года. Но мне сказали вставать на очередь с ребенком-инвалидом. Воспитываю троих детей. Старший ребенок-инвалид. В доме проживают бабушка-инвалид, трое детей. Один из них тоже ребенок-инвалид. Муж находится в зоне боевых действий в частной военной компании. Мы вас не подведем. Мы гордимся тем, что вы с нашим лидером Александром Григорьевичем Лукашенко так по-братски держите строй. Уверен, и третий богатырь Новороссии вернется однажды к нам. Мы русские, с нами Бог. Служу Отечеству. Слава Україні! Знаєте, яка на сьогодні найулюбленіша пісня для так званого Слідственного комітету Російської Федерації, зокрема, той комітет, що як структурний підрозділ діє на території нашого тимчасово окупованого Криму? Так, так, переправа, переправа берег лівий, берег правий. З 30 травня вони проводять там слідчі дії, обіцяли, що проведуть, відкриють, все запустять. Але був пізній час забули запустити. А потім а потім так і не відкрили. Ну що ж, хочу порадити слідственному комітету Російської Федерації, що нічого відкривати не треба. Нехай так буде. Коли вас, як колаборантів та окупантів, будуть засуджувати українським судом, можливо для вас це впливе, вплине на ваш термін ув'язнення. Що ви попрацювали трохи в ім'я України. Кожному з нас бажаю максимально тихої ночі. І головне, пам'ятаємо, що воюємо ми завжди заради наших дітей. І дійсно, дуже хочеться, щоб ця війна не залишилася для них у спадок. Для цього маємо зробити все необхідне і навіть більше того. Але не так, як Слідчий комітет Російської Федерації. Боротися і поборемо, і все буде Україна. Бережіть наших діточок. Нехай їм щастить вільній Україні з Богом. Тримаємо стрій! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Чернова бойова ніч в Україні! Ви знаєте, чесно кажучи, вже став трошечки переживати, чому це у Криму другий день нічого не вибухає. Ну що ж, Бог любить трійцю, я сподіваюся, що на третій день все-таки щось до Криму прилітатиме, до тимчасово окупованого Криму. Але, власне, не підвела Білгородщина. Там сьогодні у населеному пункті Шопіну трошечки щось палало. Кажуть, результати мають бути непогані. Білгородщина, дякую тобі, що ти ніколи не підводиш. А вірніше московити продовжують бомбардувати нещасну. Білгородську землю. Тримайтеся, каміння з неба. Ну а кожному з нас бажаю максимально тихого і продуктивного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Рухаємося далі. Ворогові, як завжди, ласкаво просимо до пекла, нам чорноморську посмішку і витримки та мужності. Слава нації, смерть ворогам! Далі, звісно, буде. Допоки існує Російська Федерація. допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас, в них буде палати і горіти щоденно. Отже, ми друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути, побачене. Бережіть себе, бережіть Україну.